Андрей Лукин, земляк мой, стихотворение просто называется «Я ватник». Два эпиграфа, один из Юрия Левитанского: «Я пламя вечного огня и пламя гильзы в блиндаже, и юнна морец, ватник я и колорад». Я ватник, я потомственный совок, я в СССР рожден во время ООНа, я черный хлеб, я кирзовый сапог, я воинской присяги звонкий слог и красные победные знамена. Я не был на войне, но ту войну я каждым нервом помню и кляну. Я ватник, я советский, я москаль, я сын иного времени и века. Во мне горит, как закалялась сталь, и в майский день солдатская медаль, и солнце пионерского Артека. Я коммунистом заново не стал, но отступать и каяться устал. Я ватник, я угрюмый колорад. Моя любовь к стране необъяснима. Я русский, я татарин, я бурят. Я злой на вид, но вежливый солдат. Я в том перед Европой виноват, что рад безмерно возвращению Крыма. Я вспоминаю крымскую весну, и мне не стыдно за мою страну. Я ватник. Я упертый патриот. Я до последних дней сержант запаса. Я разделенный на трое народ. Во мне кипит и сердце в клочья рвет горячий пепел русского Донбасса. Когда Одесса корчилась в огне, она, сгорая, корчилась во мне. Я ватник, и меня не изменить. Я ни наград, ни званий не имею. Может быть, я не умею жить, но я умею родину любить. А предавать и хаять не умею. И даже в самом сумрачном бреду, в одном ряду с фашистом, не пойду. Я ватник, пусть меня не признают все те, кто рушит наши монументы. Я праздник, я торжественный салют, я почести, что павшим отдают, я трепет на ветру гвардейской ленты. Я в день победы плакать не стыжусь, я не забыл, я помню и горжусь.